Пусть из колонок летит этот звук, нас не догонят, как группа Тату. На дорогах выпало снега, пацаны готовят боевое железо. Пусть из колонок летит этот звук, нас не догонят, как группа Тату. На дорогах выпало снега, пацаны готовят боевое железо. Пусть из колонок летит этот звук, нас не догонят, как группа Тату. Все, пизда. Нас не догонят, как группа Тату. Поджарен, это нормально.